Добрый день, друзья! С вами канал «Вдали от города» и я, Нина Коновалова. Мои подписчики обратили внимание, наверное, на то, что я какое-то время не выходила в эфир, не снимала свои регулярные видеоролики. Да-да, заболела. Причем, наверное, уже многие заметили, практически второй раз подряд, что не свойственно мне. Я человек закаленный, я с такой крепкой иммунной системой, но что-то пошло не так. Обращаться к врачам не стала, поскольку, сами понимаете, вызвать нереально на дом врача. Идти рисковать в поликлинику тоже я не буду. Но я вас не призываю к самолечению, ни в коем случае. Я просто расскажу, каким народным средством я лечилась. Итак, была простуда. Октябрь теплый, мы раздевались, занимались какими-то дачными делами во дворе. Протянула, просквозила, ломота в костях, температуры не было, но был удушающий сухой кашель. Так вот, полазила я в своих отрывных календариках и нашла один хороший народный рецепт, который практически за одну ночь облегчил мое состояние. Что делать? Нам потребуется головка чеснока. Обычная головка чеснока. Не надо брать мега крупные. Но я думаю, если будет чеснок крупным, то хуже не будет. Снимаем кожуру, шелуху, очищаем. Теперь мы набираем в кастрюлю воду и туда ставим друшлаг. Выкладываем наш чеснок на друшлаг и в обязательном порядке накрываем сверху крышкой. На среднем огне 40-45 минут будет достаточно. При такой термической обработке чеснок не теряет своих полезных свойств. Дальше выкладываем чеснок, не остужая, мы его должны растолочь толкушкой. И вот уже 2 столовые ложки меда, и вот этот чеснок хорошо перемешиваем. Дальше берем имбирь. Имбиря можно брать чуть больше, чуть меньше, где-то в районе 5 грамм. Если вы натрете, это может быть такое количество, на кончике чайной ложки. Теперь по поводу имбиря. Каждый житель, городской или деревенский, может выращивать себе имбирь круглогодично. Это очень выгодно, и имбирь, выращенный в домашних условиях, он отличается от магазинного. О том, как это делать, я расскажу в конце видео и обязательно дам ссылочку, как я это делала. Натирайте имбирь, добавляете в смесь меда и чеснока. Получается у вас суточный объем лечебной смеси, который вы должны скушать равными порциями в течение дня. Но чуть больше я бы рекомендовала оставлять на ночь. Что дало мне это средство? У меня был удушающий сухой кашель. Легкие разрывались. Я не могла ничего сделать. Каких-то специальных лекарств у меня не было в аптечке. У меня вообще аптечка особо не богата лекарствами. В аптеках сейчас, говорят, ничего нету, но учитывая то, что мы живем не в городе, ехать зачем-то, решили не ехать. Я решила для себя попробовать сделать это средство. И вот я ела прямо где-то через час, через два по чайной ложечке. И к вечеру, все оставшееся скушала. И ночью я практически спала, потому что у меня уже появилась небольшая мокрота, и мне легче было откашливаться. То есть я отхаркивала мокроту, вот эту вот бактериальную мокроту. И дальше я, конечно, уже на протяжении 5 дней только этим средством лечилась. Температуры не было, никаких жаропонижающих не пила. На ночь могла еще парить ноги в горчице. Но основное мое лекарство было именно вот это вот. Мед, головка чеснока пропаренного на водяной бане и немножечко имбиря. Кстати, в рецепте написано, что имбиря можно по вкусу. Кто любит вот эту остринку имбиря, может чуть больше. Кто не особо любит, можно чуть меньше. Но имбирь должен присутствовать. Получается, практически за сутки у меня это средство сняло такие вот удушающие симптомы. Я спешу в обязательном порядке поделиться этим рецептом. Лучше потратить деньги на чеснок, чем на какие-то лекарства. У меня появился голос практически на 4-е сутки. До этого мне было сложно разговаривать. Наверное, организм все-таки уже после 50 ослабевает, и иммунная система тоже не крепкая. Вот получается, что в сентябре я очень сильно простыла, и вот считаю, в конце октября то же самое. Тем не менее, меня это средство спасло. Я, конечно, буду такими средствами, если, не дай бог, произойдет такое
лечить своего внука, подсказывать своим детям. Они меня, кстати, очень слушаются и доверяют моим советам. Чеснок не вызывает отвращения ни запахом, ни по вкусу. Он здесь не чувствуется. А вот пикантность придает небольшое количество имбиря. Уже после выздоровления я по утрам также делаю эту плошечку меда, и мы кушаем для того, чтобы повысить свой иммунитет. И это средство прекрасное профилактическое средство от вирусных заболеваний. Рекомендую, вот просто рекомендую. О свойствах меда, имбиря и чеснока рассказывать нет смысла. По отдельности каждый этот продукт полезен, ну а в купе это мощнейшее средство для повышения иммунитета, для лечения, для профилактики. Теперь, что касаемо имбиря. У меня свой имбирь. Я показывала, как я сажаю. Вот он у меня, видите, с росточечками. Я показывала, как его сажаю. Для того, чтобы посадить имбирь, не нужно никаких специальных условий. Вы можете взять даже коробку из-под торта и в нее посадить имбирь. Имбирь не углубляется глубоко. Купите небольшой корешочек имбиря, прям небольшой, замочите на 2-3-4 часа в воде и почечками кверху опустите в землю. Можно даже, чтобы эти почечки торчали. Присыпьте землей и поливайте. Имбирь любит полив. Пусть стоит у вас на подоконнике, пусть стоит у вас в комнате. Через месяц вы можете уже подпиливать маленькие вот такие вот кусочки имбиря. Летом у меня имбирь рос в теплице, зимой сейчас я его буду сажать у себя на подоконнике, на террасе. Видео, как я это делала, я выложу обязательно в описании и в конце вот этого видео. Посмотрите. Имбирь стоит дорого, но мы сокращаем наши расходы. Купив раз корешочек, мы можем всю зиму кушать свой натуральный, выращенный своими руками имбирь. Причем запах вот этого выращенного имбиря абсолютно отличается от магазинного. Абсолютно. Хоть и маточная является магазинной, но уже вот эти выращенные почечки, они отличаются и остротой, и пикантностью, и отличаются вот обалденным ароматом. Кстати, растет он как будто камыш, и через какое-то время, когда листики полезут, вы можете их обрезать и заваривать чай. Тоже очень ценное лекарственное средство. Вот и все, друзья. Я поделилась с вами вот таким вот способом лечения сухого кашля. Практически за день мне стало намного легче, а в дальнейшем я еще 4 дня пила, и у меня полностью восстановился голос, и я освободилась от кашля. Но продолжаем пить, потому что нам понравилось это средство, и мы считаем, что все-таки лучшая профилактика – это народные средства. Я с вами прощаюсь. Надеюсь, эта информация для кого-то была полезна. Всего доброго, не болейте.